Всем доброго дня и хорошего настроения. Мы с вами вновь в компании Медиасервис и продолжаем вас знакомить с нашими работами по ремонту кофемашин, кофеварок и другой бытовой техники. И напоминаю, диагностика у нас бесплатна, так что приходите, приносите вашу неисправную технику, мы вам поможем. Сегодня на рабочем столе у нас моющий пылесос Thomson. Заявлена неисправность, гудит, но не всасывает. Ну что ж, будем проводить диагностику. Включаем сеть. Включаем помпу. Помпа гудит. Включаем двигатель. Двигатель не работает. Соответственно, действительно гудит, но не всасывает. Наша задача будет поменять двигатель этого пылесоса. Итак, убираем емкость для воды и будем разбирать пылесос. В нижней части есть винты, откручиваем их и будем снимать нижнюю часть пылесоса. Снимаем нижнюю крышку с колесиками. Откручиваем винты нижней части кожуха двигателя. Снимаем этот кожух, отсоединяем клемму и вынимаем двигатель. И смотрим, видите, да? Весь ротор болтается, его просто залили водой. И, соответственно, в любом случае он подлежит замене. Итак, достаем новый двигатель из коробки. Устанавливаем уплотнительное кольцо. И на него устанавливаем двигатель. Подсоединяем клеммы. И закрепляем кожух. Одеваем нижнюю часть пылесоса, закрепляем ее. Работы не так много. Разборка пылесоса довольно-таки простая, потому что есть пылесосы действительно лего, которых надо очень-очень сложно разбирать, собирать. Итак, все выполнено, будем проверять. Устанавливаем назад емкость для воды, делаем чистку. И тестируем пылесос. Включаем розетку. Все отлично работает. Всасывание хорошее. Работа выполнена. И в ближайшее время пылесос поедет к своему владельцу. Проверяем помпу. Помпа работает.